убрали пятерку, поставили вместо нее двойку. Так нельзя делать. Если все-таки в пересчете на спички, это две переставленные спички. А нужно одну переставить. Что у вас получилось делитесь? На мой взгляд, нужно единицу изменить на семь. Ну это, конечно, можно сделать, только зачем вам так сильно увеличивать левую часть задач? Я просто не пойму. Зачем вы там получаете 70? Плюс 2, плюс 5, что в итоге равняется 77, когда у нас в ответе только 14. То есть вроде как вы поработали с одной спичкой, но кроме того непонятно еще откуда она берется, эта самая спичка. Вы добавили новую спичку в задание, вы получили сильную разницу, огромнейшую разницу между левой и правой частями, то есть вы еще больше отдалили левую часть задания от ответа. И, естественно, ваше решение не стоит никаких там 10 тысяч рублей. Я вот предложила побольше денег, но за победный вариант, ни за какие ошибки я только не планирую даже вручать. Ошибочные варианты не стоят буквально даже ни гроша ломанного. Только победное решение, только умный, грамотный обед. Собранного, сосредоточенного участника шоу принесет ему данную денежную награду. 10 тысяч рублей уже такая вот кругленькая, соблазнительная денежная сумма актуальна. Сейчас она находится в программе. Еще здесь. Пока что ничья, но чья она станет, решаете только вы. Выбор всегда лишь за вами. На все здесь воля ваша. Хотите, делайте. Не хотите хозяин-парень, тут каждый выбирает там за себя, а, кто он, герой или все-таки что-то.